Что ты можешь сказать про наших участников? Ой, мне очень понравились девчонки, они такие молодцы, постарались. А, насколько я знаю, что никто из них не занимался раньше танцами, хореографией, и с первого занятия они сделали практически невозможное. То есть они запомнили хореографию, они выложились эмоционально и а, спонсовали перед зрителями. Это, я считаю, достижение для первого занятия. Девчонки огромные молодцы. Угу. Пожелаем чего-нибудь на финал? У них скорость, а, я желаю получать удовольствие от процесса конкурса, да, в котором они участвуют. Независимо от того, какой будет результат, главное а, в конце чему-то научиться, что-то вынести для себя полезное. Oh. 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 Что вы можете пожелать им на финал? Ну, только удачи, успехов, пусть у них все получится. Я так понял, они между собой конкуренты тоже, да? Ну победить сильнейший, желаем, чтобы было все по-честному. Раз, два, три.